Приветствую вас снова у себя на канале, и мы продолжаем цикл видео про факторы влияния на качество изготавливаемого продукта. И следующим фактором, о котором я хотела бы рассказать, это является персонал, человеческий фактор, который, если уж не на 100%, то очень существенно влияет на качество вашего продукта, потому что человеческий фактор — это тот самый пресловутый фактор, которым очень сложно управлять. Но я не буду вдаваться в подробности управления персоналом, потому что я не являюсь человеком, специалистом в области управления персоналом. Действительно, в этом вопросе требуется более детальная, более подробная информация непосредственно от тех людей, которые задействованы в этих процессах управления персоналом, службы персонала, HR, в которые работают на предприятии. У меня есть мысль пригласить кого-то из специалистов по этому вопросу для того, чтобы пообщаться уже более подробно. Но сегодня в этом видео я просто затрону определенные этапы, которые позволят вам как минимум сформировать костяк вашего процесса в области управления персоналом для качества вашего продукта. Напоминаю, что по каждому из видео, по каждому из факторов, о которых я рассказываю, вы сможете всегда по ссылке под видео пройти на сайт моего проекта и там найти текстовый материал в виде информационного листка, в котором я кратко изложу смысл всего того, о чем я рассказываю непосредственно уже в видео. Итак, по поводу персонала. Напоминаю, если вы смотрели последнее видео про материалы, я ссылку оставлю наверху, там вы можете посмотреть. Я говорила о том, что управление любым процессом осуществляется по определенному циклу, по определенной закономерности. Это цикл Деминга, который включает в себя 4 этапа: планируй, реализуй, контролируй, улучшай. Так вот, управление персоналом, оно тоже, в принципе, попадает под действие этого цикла. Если мы говорим про первый этап планирования, здесь вы должны определить требования к тем людям, которые у вас на предприятиях будут создавать непосредственно ваш продукт. Причем это не только производственный персонал, это административный персонал, который участвует в процессах закупки, продажи, разработки, проектирования, контроля качества и так далее. Очень часто сталкиваешься на предприятиях с таким явлением, как сначала мы возьмем человека, потому что он там сын, брат, родственник, друг, сын друга, дочь друга и так далее. А потом под него уже мы попробуем что-нибудь, какую-нибудь должностную инструкцию под него сделать. Безусловно, это не тот подход, который необходим для создания качественного продукта. В первую очередь вы должны сначала определить требования, а потом под эти требования искать людей. Также очень часто сталкиваешься с такой ситуацией, когда на предприятиях организационные структуры начинают делать под людей. Любая система, которая создается под какого-то человека, эта система очень часто обречена на то, что уйди человек в отпуск, уйди человек на больничный, уволься, уйди на пенсию или, не дай бог, всякое бывает, человек умер, да, и фактически мы эту систему, заточив под человека и потеряв вот этот как раз стержень, на котором она держалась, мы получаем, что система начинает разваливаться. Поэтому очень важно в первую очередь организационную структуру и требования к вашему персоналу устанавливать с точки зрения достижения целей ваших процессов и достижения целей в области качества вашего продукта. Поэтому лучше всего сначала определиться с требованиями, потом под них искать людей, нежели это делать наоборот. Следующим этапом, когда мы говорим про обеспечение персонала для качества вашего продукта, дальше является подбор этого персонала, когда вы осуществляете поиск, размещаете вакансии, получаете определенные резюме и уже под требования подбираете тех людей, которые вам необходимы для достижения ваших целей. Способы подбора, способы поиска персонала
их большое количество, не буду акцентировать и останавливаться надолго на этом вопросе. Опять же говорю, что, возможно, в ближайшее время попробую найти человека, с которым я смогла бы пообщаться более подробно на эту тему. Может быть, даже будет интервью на эту тему. Дальше, следующим этапом, когда мы подобрали человека под те требования, которые мы установили, дальше мы принимаем его на работу, и у нас появляется такой этап, как адаптация этого человека под ваши процессы. Как раз вот этот вот процесс адаптации, он позволяет вам посмотреть, насколько этот человек удовлетворяет вашим требованиям. Безусловно, на интервью, на собеседованиях человек может рассказывать очень много красивых историй про себя, про свой опыт, про свое образование, то, что он сделал, то, что он достиг. Но только в процессе работы вы сможете посмотреть, насколько этот человек подходит вам. И нужно всегда понимать, наверняка меня смотрят люди, которые сейчас в условиях кризиса потеряли работу и дальше сейчас осуществляют поиск новой работы какой-то. Нужно всегда понимать, что процесс адаптации, процесс вот этого испытательного срока — это обоюдный процесс притирки. И не нужно бояться уходить из организации, если вы чувствуете, что это не ваша компания. Поэтому нужно всегда понимать, что не только организация вас оценивает, но и вы оцениваете организацию, потому что вы живой организм, вы живой человек, и какие-то вещи вам могут не нравиться. И если вы будете выполнять работу, которая вам не нравится, ничего хорошего из этого не выйдет. Ни как для вас, ни так и для предприятия. То есть это, скажем так, обоюдный будет процесс негатива. Это так, ремарка для тех людей, которые сейчас занимаются поиском работы. Процесс адаптации позволяет посмотреть еще раз на человека с точки зрения уже непосредственно навыков, его опыта, насколько он может применить те или иные знания, которые он получал при обучении и на работе на других предприятиях, насколько он их может применить непосредственно в вашей организации. Пройдя этот определенный испытательный срок, адаптацию, человек начинает работать. Безусловно, с определенной периодичностью его необходимо качество его работы оценивать, смотреть на результаты и в дальнейшем предпринимать определенные действия. Вот как раз это процесс контроля, когда вы с определенной периодичностью проводите, это могут быть либо аттестации какие-то, либо просто вы смотрите по показателям работы, насколько человек удовлетворяет вашим требованиям, которые вы установили в рамках ваших процессов. Глядя на человека, вы можете четко для себя понимать, подходит вам он, и в дальнейшем развивать его. Безусловно, сейчас очень большое количество способов развития персонала. Если мы говорим там, какие-то обучения, это могут быть какие-то тренинги, это могут быть какие-то участия в семинарах, конференциях, выставках, где человек, общаясь с другими специалистами, либо получая информацию от преподавателей, тренеров, по определенным направлениям, начинает развиваться. Это вот как раз 4-й этап, который включается в цикл Деминга относительно улучшения. То есть вам необходимо постоянно развивать персонал. Безусловно, человеческий фактор очень сложный фактор. И самым простым, на первый взгляд, кажущимся способом работы с человеком, если он вам не подходит, если он не удовлетворяет вашим требованиям, его уволить. Но за свою достаточно уже длительную работу, в том числе и в лице руководителя подразделения, я поняла такую вещь, что в принципе любой человек, если к нему найти подход, найти способы мотивации персонала, найти способы его развития, обучения, где-то, может быть, самому рассказать, где-то, может быть, подсказать, помочь, где-то, может быть, направить на какие-то курсы, может быть, пройти какое-то обучение, либо, может быть, сделать определенную временную ротацию с другим подразделением для того, чтобы человек расширил свое видение в той работе, в которой он выполняет. Потому что, понятно, что любое подразделение, любой сотрудник, он не работает замкнуто, он работает в системе, он работает в определенном влиянии и взаимодействии с другими людьми. Поэтому еще раз повторяю, я уже об этом говорила в своем интервью, когда записывала первые видео для проекта. К любому человеку можно найти подход. К любому.
Если есть желание, если есть у вас определенные навыки как раз взаимодействия с людьми, к любому человеку можно найти подход. На этом про персонал я больше останавливаться не буду в этом видео. Повторюсь еще раз, постараюсь найти специалиста, с которым я смогла бы побеседовать по данному вопросу. И в следующем видео по теме управления персоналом, по теме фактора влияния персонал, я постараюсь уже более подробно, более детально побеседовать непосредственно со специалистом в этом направлении. Подписывайтесь на канал, давайте обратную связь, комментируйте, ставьте лайки. Это для меня будет определенным знаком, что я делаю правильную работу, и она действительно кому-то нужна. Спасибо большое. Встретимся в следующем видео.